2012 году информация о работе членов общественного совета но фактически она уже прозвучала э, те э, вопросы которые были по отсутствию людей э, в 2012 году информация о работе совета председателей общественных советов при органах исполнительной власти кабинета министров Украины информация о новой редакции постановления кабинета министров Украины от 3 ноября 2010 года под номером 996 об обеспечении участия общественности в формировании и реализации государственной политики. Выступление председателя комитета Буденного Михаил Михайловича по программе захисту прав споживачів. И, значит, Пятым вопросом это уже как бы включенный дополнительный вопрос, которого не было в повестке дня, но было принято решение правления. Это вопрос о создании пресс-службы, потому что у нас было на, предыду, на одном из предыдущих собраний громадской рады этот вопрос звучал, было поручено комитету. Комитет этот вопрос рассмотрел, рассмотрел правление. Теперь этот вопрос выносится на заседание общественного совета. И последний вопрос разное. Есть какие-то предложения, дополнения к данной повестке дня? Утвердить. Голосуем. Кто за? Прошу голосовать. Кто против? Кто против? Один. Кто воздержался? За. 65, ну, вернее, у нас было 63 пока отмечено, за 62, один против. Пусть отметятся. Те, кто подошел позже и не сумел отметиться, подойдите, пожалуйста, к Ирине Григорьевне.